Таня? Треба так втікати. Ох ти. Знизу виносили. Так там є... Так. Сейчас сказано упал. К2, да? Я видео для Юрки с Оксанкой снимаю. Ага. Маш, тебе там не холодно сидеть? Не, нормально. Видите, бы на руки села. Ну, поймала несколько. Тут на близком приближении ощущение, что в камеру прям вода заливает.